где можно посмотреть динамику развития вообще автомобилизма в целом всего 20 века то есть здесь автомобили как начало 20-х годов и по эксклюзивные интересные автомобили 91 -го года наверное самая новая самая свежая машина вот, то есть в принципе мы можем видеть как развивался автомобиль все это время прикоснуться к истории увидеть те автомобили, которые сохранились в единичном экземпляре территории Украины да хотя бы и вот и 21 -го года он точно в Украине один по всей Украине это происходит то есть это же фестиваль он есть в Киеве но также он есть во многих других городах то есть и многие участники и ездят от выставки к выставке потому что это интересная жизнь но это это совершенно иной мир скажем так людей увлеченных ну люди когда чем-то увлечены понятно что им это интересно здесь представлен японский автопром американский автопром немецкий автопром немножко французского, немножко итальянского. То есть, в принципе, ну кроме советских классических автомобилей, тут можно также познакомиться с образцами ну, мирового производителя Что делали? Я піди тому що тут тисяча ексклюзивних машин, в склад яких входять автобуси, вантажівки, військова техніка, легковики, мопеди, скутери і інші двоколісні. І тут можна прослідкувати, як розвивався автопром протягом 100 років, так? тому що у нас у мене за спиною стоять автомобілі початку автомобільної ери. тобто... Те саме з нього почалося виробництво машин на конвейері. Це перший масовий автомобіль у світі. Ось, це за мною. Переді мною стоять машини представники американської докризової ери машин. Тобто це машини з великими об'ємами двигунів, надзвичайно потужні кабріолети, седани. які є одним із символів Америки ексклюзивність машин в тому, що багато з них в єдиному екземплярі. От, наприклад, перед ну за вами от стоїть Oldsmobile Дельта 88», такий тільки єдиний в Україні і єдиний відновлений. І взагалі така машина це машина 71-го року. Вона випускалася так. Річного, вона випускалася всього на всього один рік. Через це е її відреставрувати було значно складніше, тому що всього рік було випускалася ця машина. Біля нього теж ексклюзивний для нашої виставки фестиваль. Це Chevrolet Impala. Машина надзвичайно потужна. в неї двигун понад 300 кінських сил. Це один з найпотужніших кабріолетів на нашому заході. А ось дивіться, їде ЗІС-110, перший радянський лімузин. Таких було випущено всього 2089 машин, в Україні таких тільки два. І ось один з них на нашому заході. это Форд Т 1923 года. Легенда, не будем говорить, американского автопрома, мирового автопрома. С помощью этой машины Генри Форд посадил весь мир на колеса. И с помощью конвейера он достиг миллионы тиражей этого автомобиля. Чем смог э, снизить цену, естественно, быть конкурентоспособным а, скажем позволил простому, ну не очень простому, но простому американцу иметь простой автомобиль, очень простой, настолько простой, на котором нету бензонасоса и спидометра, даже нет водительской двери. На реставрацию экземпляра, да, примерно уходит примерно год да. при должно финансировать и поддержки материальной, скажем так, технической, поддержки. В моем понятии реставрация это, скажем так, 80 процентов оригинала, именно одной детали, допустим, 80 процентов оригинала, все остальное можно как-то восстановить. Детали. Есть Если таких деталей 80 процентов на автомобиль. Я считаю, что эта машина реставрирована. Процесс реставрации, да, он действительно тяжелый, кропотливый там, но э, оказывается еще тяжело ее эксплуатировать и хранить и содержать. Это музейный экспонат, и ему нужен э, постоянно один и тот же климат, сухой воздух, допустим, температура средняя, одна и та же, иначе Экспонат, это экспонат, он приходит в неводность, а еще и эксплуатировать, ездить на нем и показывать вам на улице, выставлять. Это да, действительно заставляет за ней ухаживать, смотреть, лишний раз не быть.